Всем большой привет от Совушки! Лов, речка, кругом красота! Пока с костром минус. Дождь мне вообще не дает разжечь его, и я даже не знаю, как его будет разжигать. Реально я очень хочу кушать сейчас. Я, наверное, что-нибудь беспокоюсь из сухпайков, каких-нибудь еще чего-то. Соломочка. В принципе, можно зажрать даже эти. Ничего себе, что ли. Можно зажрать чего-нибудь из... В общем, вы слышите, я не могу открыть сейчас кроватку, иначе я вымокну вся. Вот. Чего-нибудь сожрать, да я найду чего сожрать, но и не более того. В общем, я без горячего осталась. И боюсь, что я осталась без горячего на весь сегодняшний вечер. Вот такое. Я рассчитывала, что попить горячего чая. Готовить, пока ничего. То есть я в такой виле не могу готовить. Реально. Разжечь я тоже не могу. И даже на рыбалку сходить. Ну, скажем так, смысл я не могу просушиться. То есть я сижу сейчас, дождь пережидаю и буду принимать дальше решение. Ребята, экстренное включение. Я плачу. Я не знаю, как это объяснить. Я очень сильно плачу. Ибо я смогла разжечь костер. Сволочь. Этот костер. Я вам скажу. Я его так замучилась разжигать. Сейчас вы это увидите, как я это делала. Вот, в общем, я его именно вот так разжигала. Я нашла кусок дерева, который был сухим, из него выцарапала середину, и только тогда я кое-как смогла разжечь. Я использовала все три таблетки сухого спирта. Вот, пошла ва-банк. В общем, мне теперь только следить за костром. В общем, спать мы будем весело. И сейчас я пойду доковыряю именно тот кусок древесины, который я вот как раз сломала, половинку. Пойду его доковыривать и буду пытаться разжигать костер, потому что вот этот вот ворох нужно как-то просушивать. Если я его не просушу, я ничего не смогу сделать. Но главное, у меня уже есть красные угли, возможно, это будет чай, возможно, это будет что-то горячее. Там я вижу пламя. Классно. И я могу на 5 минут его оставить, он не потухнет, по крайней мере, он уже сушится. Конвекция идет, дым валит. Я плачу от дыма, естественно. Вот. В общем, радость. Ну что ж, я прям вообще реву. Дым едкий, дико. А я попытаюсь поставить водичку для чайка. Все-таки чайка и чего-нибудь быстро заварного, потому что все остальное пока нереально приготовить. В общем, будет раннюн уже.
ужин у меня будет ранний. У меня сейчас глаза, наверное, опухшие, отекшие и все в слезах. Но это слезы радости. Дым отстанет от меня. Вот, в общем, я сейчас ставлю все это дело на костерок. Главное не залить. Оно и так все сырое. В общем, вот, поставлю. Надеюсь, это все как-то закипит через какое-то время. Хотя бы просто, чтобы оно стало относительно горячим. Я уж тут пытаюсь на вот этих сухих дровах, ну как сухих, относительно сухих, просушить другие, чтобы они потом горели. Сложно. Вот, в общем, сейчас буду пытаться все это закипятить. Ну что, ребят, чаек у меня там греется, заодно греются палочки, просыхают там на ночь, на завтра. Надеюсь, у меня это все получится. Вот. А я иду на рыбалочку. Ну что, ребятки, кажется, я сегодня буду с горяченьким. У меня закипела там водичка. Уже такая, ну, явно она закипела, горячая. Я сейчас пойду дотянусь там до того, что я собиралась съесть. Конкретно хочу есть вот эти вот кружечки горячие. Вот. Заварю себе кружечку одну, а вторую заварю с чайком. Но сначала выпью вот эту, потом вторую выпью. Дело то не открывается. Но наконец-то я смогу хоть что-то сожрать. Что тут у нас по еде-то? Потому что реально я так хочу кушать. Вот. Костерок у меня тут дымится, как вы видите. Дымится хорошо. Вот. Так, замечательно. Сейчас я тут сюда насыплю. Высыпать, залить. Подождать. Мои бедные глазки. Так. Готовим ужин. Кстати, я поймала там 3 рыбешек. Так что если у меня все пойдет по плану, то я через какое-то время смогу сожрать рыбки жареной. Так. Если не потухнет костер, если не пойдет дождь, и если сова не захочет дико спать. Вот. Но спать мне как бы так можно, но с перерывами на проверку костра. Как это сделать, вообще не знаю. В общем, все я сжигаю после себя, ибо это самое надежное удаление. Так, давайте посмотрим, что у нас там с водой. Водичка, крышечка. Ай, горячая, главное не пролить. Ух, водичка. Горяченькая, парит, по крайней мере. Она чистая совершенно, поэтому эту воду можно вообще спокойно наливать. Так, куда мне поставить фотик? Сейчас и себе водички. Оба. Я обжигаюсь. Значит, совсем горячая. Совсем горячая. Трава. Подвинься-ка. Так, а это мне на чай. Ну, пускай стоит, греется. Вот. В принципе, чай. Насчет чая. Кстати, насчет чая, ребята. Вы же помните, я собирала всякое. Это пока пускай заваривается. Вы же помните, я всякое собирала. У меня тут есть немножко зверобоя. Отправляем вон туда. Как раз на кружку мне хватит. У меня тут есть немножечко засохших таких листочков этого. Вот. Еще немножечко ягодок. Где тут ягодки? О, ягодки. Вот. Что у меня еще? В принципе, все, по-моему. В общем, зверобой уже цвет дает.
Офигеть, он такой прям яркий, дает сразу же цвет. Вот, давайте посмотрим. Видите, какой цвет он сразу же дает. Вот. В общем, у меня тут все греется, а я сейчас пойду пить свой суп. Давайте посмотрим, что я поймала. Кстати, я же не сказала, что я поймала. Не показала. Я пока супешник. Горяченькая, наконец-то. Кстати, вот мой улов. Вот он. Как всегда, 3 шмакодявки, но 1 ёршик даже такой крупненький попался. В общем, продолжаю ловить рыбу, жечь костер. В общем, улов, по идее, я сегодня сожру свой. И завтра с утра продолжу ловить рыбу, следить за костром. И там посмотрим уже по ходу событий, что, как, куда. Потом чайку выпью. Когда буду пить чай, присоединюсь. А я пока буду наслаждаться горячим супом. Ребята, чаек у меня заварился. Уже такой прям хорошо заварившийся. Вон, смотрите какой. Смотрите, какой чаек получился. А пахнет, соответственно, травами. Костерок у меня потихонечку тлеет. Я его сильно не разгоняю. Вот. Сейчас я поставлю, точнее, сделаю воду. Очищу ее, потом ее поставлю для того, чтобы сварить себе нормальный ужин, потому что сейчас это так чисто перекус. Жрать я хочу неимоверно. Вот. А пока я себе налью чайка. Вот. И мы вместе с вами пойдем творить добро и справедливость в виде воды чистой. Проверять, как оно работает. О, идеально. На 2 кружечки. В общем, сейчас я чайку выпью и пойду очищать воду. И выведу. А вообще сова хорошо устроилась. Чай, вафельки. Чай я пью без сахара такой, но с вафлями, со сладкими. Я считаю, что сейчас мне даже сахар в пользу. Он дает энергию, которая мне необходима. Ну, а я чайку. Итак, ребятки, чай допит. Костерок у меня горит, а в руках у меня хрень для того, чтобы очистить воду. Здесь у меня вот такая вот колбочка с очистителем для воды. Бутылка, соответственно, которую я буду прикручивать на 0,5 литра, и котелочек. Пойду к реке. То есть я буду сейчас брать воду прямо из реки, кидать ее вот в эту бутылку и пропускать через вот этот фильтр. В общем, я не знаю, что это будет. Мне интересно, насколько это будет вообще очищение. В общем, я сейчас проверю, то есть, ну, как бы покажу вам, что до, что после. Вот, если я сейчас, например, вот возьму и наберу воду в котелок, вот сейчас пустой котелок совершенно пустой, вот ничего тут нет. Фу, кроме немножечко мусора. Так, ну, совсем удобно. Я одна рука занята камерой. Вот, сейчас камеру я, конечно, буду закреплять. Вот я набираю прямо из речки воды. Ну и, скажем так, вода вот такая вот. Во. Вот такая вот вода с мутью, с грязью. Ну и сама по себе она... Ну, если очень захочется пить, конечно, выпьешь. Но не очень хочется мне ее пить. Тем более она холодная. А мне и так холодно. В общем, ополаскиваю. Набираю сейчас бутыль. И провожу следственный эксперимент. Итак, вот пустой котелок. Пускай стоит в кадре. Бутылка. Набираем бутылку. Совсем-то уж муть не хочется набирать. Так, набираем. Ну, боюсь, что 0,5 я не наберу без котелка. Котелок в помощь. Муть. Текс.
0,5 литра есть. Так. Не падать. Где там моя ватер очиститель? В общем, что мы делаем? Мы берем вот эту вот штуку, накручиваем прям вот сюда, открываем и начинаем лить. Оно пенится. Но, ребята, воу-воу-воу. Я сейчас вам покажу, оно, мне кажется, реально уже очищает. Так, смотрим. Я нажимаю на бутылку, и туда течет реально чистая вода. Реально чистая, блин. Круто. Вот реально она чистая. Вы же помните, какую я вам воду показывала? И какая сейчас. Вот сейчас еще раз я ее тут открою. Нужно воздух запустить в бутылочку. Реально чистая. Без всяких естественных желтизны, без всякой этой. Я просто надавливаю, у меня получается нормально такая водичка чуть-чуть. Круть! В принципе, мне 0,5 литра сейчас должно хватить на то, чтобы там сварить несчастную эту чечевицу. В принципе, и хватит и вот этого, того, что я сейчас уже налила. Класс! Ребят, это супер. Все, вода вот чистая, реально чистая вода. И я уверена, что она будет вся вот чистенькая, чистенькая, чистенькая. В принципе, сколько я тут уже... Я просто не хочу долго цедиться. Больше полбутылки мне вот знаете, вот так вот для чечевицы этого хватит. То есть вот эту воду я могу, например... Простая вода без примесей. Я такую не буду пробовать, но вот отсюда вообще реально нормальная вода. Классная вещь. Я в шоке сейчас, нормально. Ну, конечно, я сейчас просто для сравнения вот из этой бутылки, вот я никуда ее не переставляю. Вот они. Вылью в другой. У меня есть еще один котелок. Хотела в другой котелок, но не получилось. У меня есть крышка. Вот давайте сравним. Офигеть, это даже желтей вода. Вот я не знаю, камера это передает или нет, но вот эта вода прям вообще прозрачная-прозрачная, это прям желтая. Оно справляется. Пошла я ставить воду на костер, засыпать туда чечевицу, солюшку. И буду готовить ужин себе. Итак, как я сказала, буду ставить чечевицу. А что это я без вас ее буду ставить? Полезла. Где она у меня тут? Он, в самом низу. Я что-то как-то это промахнулась немножко в ее местоположении. Вытащу. У меня ее тут на самом деле 2 порции этой чечевицы. Чё у меня с глазами? Такие мешки. Мама моя родная. Ладно, не смотрите на них. В общем, вот чечевичку, я думаю, что половиночки, вот этой вот половиночки мне как раз хватит для того, чтобы наесться. А, еще мне нужна ложка. Про ложку-то я забыла. Где у меня ложечки? Вилочки и все прочее. Вот они мои ложечки, вилочки. Все в пакетиках. Все как у людей, все как полагается. Кстати, ребят, нет дождя. И вроде как сейчас не предвидится. Знаете, какая радость? Вы, наверное, не представляете. А я вам скажу, что это радует. Ох, нифига себе, рыба плещется. Такие вон там круги. Огромные рыбины. Но не клюют оп огромные рыбины. В принципе, ладно. Фиг с ними, не клюют и ладно. Нет, что. Мне главное, чтобы костер горел. Вот. Чтоб костер у меня горел. Горелся. Ух, жесть.
еще подкинуть. Дров катастрофически, мне кажется, не хватает. Вот. И это не ха-ха, ни разу. Ибо на ночь мне с чем-то нужно оставаться. Я думаю, что я вас возьму с собой еще за дровишками. Сейчас поставлю еду. Вот. И мы с вами пойдем за дровами. Так, где моя там водичка? Вот моя водичка. О! Так, я думаю, что я ее, наверное, вот сюда поставлю. Поближе прям к воде. Интересно, за сколько у меня сварится чечевица? На таком костре. Ух, жесть. Вот. Мне нужны побольше палки. Такие толстые желательно. Но там уж какие соберу. Вот. Желательно вот такие вот бревнышки еще найти где-то. Было бы прям супер класс. Но не знаю. Ох, найдутся, не найдутся. Давайте ставим с вами сыпать чечевицу. Сейчас я камеру. Оба. О, запузырилась водичка-то. Ну, я выше не могу поднять камеру. У меня не получается это все дело. Иначе она начинает падать. Поэтому смотрите на мои руки и на костерок. Костер для меня самая важная вещь сейчас здесь. Ой, как же это все сложно-то, товарищи. Не мою ничего, ибо мыть это еще и растрата времени и сил. Мои бедные глазы. Дым-дым, я бедняк, дым-дым, я бедняк. Знаете такую поговорочку? Вот. Ура! Чечевица высыпана. В общем. О, на разочек должно хватить. А вот и наша соль. Вот. По-моему, этого много будет. Вот этого будет нормально. По-моему, я дофига воды просто не взяла. Ну ладно, если что, я сцежу. Вот это вот мои дрова, которые я сейчас только что нарубила. Я сейчас кину быстренько сушиться. Ибо без этого никак. Заодно поправлю свой костерочек. Он тут уже такой прям слабенький начался. Нужно срочно исправлять дело. Костер, гори, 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 гори. Гори, очаг. Вечный знак обычных истин. Там для меня горит очаг, как вечный знак чего-то там. А дым не став. Из этого можно мемы нарезать, блин. Так, что у меня, кстати? Папа моей чечевичечки. Чечевичечка греется, парит, бурлит. И это прекрасно. Накрыть. Так, закидать. Комаров отогнать. Вот. В общем, сейчас вот это все, вот это все дрова вот эти положу сушиться рядышком куда-то вот сюда. А еще я подкину вот эту вот полежку вот сюда. Пускай уже горит. Вот. Так что вот такой вот у меня костерок. Выползаю из дыма, а то он очень злой. Хорошо, ребятки, я уже врубила фонарик. Ибо вам будет ничего не видно. Моя морда. А вот это моя рыба, которую я начистила. Итак, что у меня тут есть? У меня тут есть кашка. Вот она, кашка. Давайте-ка глянем. Я уже ее снимала, посмотрела. Но теперь хочу посмотреть с вами. Вот такая кашка. Не знаю, что там видно. О, камера запотела. Также у меня есть совершенно сырая рыба. Вот эти вот веточки. Вот. Видите, кучкой я тут наложила. Вот они, веточки. Чтобы сохли. Я хочу завтра с утра, чтобы они у меня были сухие. Я их уберу в палатку, спрячу там. Они у меня будут в палаточке сидеть. Вот. Я сейчас включила из-под камеры фонарь. Он зараз слепит в глаза. Но я сейчас буду делать рыбку. И вам покажу немножечко. О, посыпала рыбу солью. Вот соль. Соль. Посыпала.
Вот. Еще чуть-чуть. Мне кажется, мало. В общем, вот так. В принципе, можно взять 2 палочки, положить эти палочки на это. Но я этого делать не буду. Я сейчас возьму. Так вот, хоп, раз рыбка. 2 рыбка. Окунек сопливенький. 3 рыбка. 4 рыбка. 5 рыбка. Вот. Прекрасно. 5 рыбок у меня есть. Кашка у меня будет остывать. Ну так, относительно остывать. Я ее пока припрячу куда-нибудь в другое место. Вот. И ставлю я это все от сюда. Прям вот сюда. На костер. Ох, так соль надо закрыть. И пойти, наверное, помыть руки. Пока это пускай прогревается. Я мою руки. Потом мы с вами включимся. И увидимся. Смотрите-ка, ребятки. Рыбка-то моя жарится. Фонарь врубиться. Вот. Ого. Решил плавником помахать вам. Вот. Жарится, глаза белеют. Это прекрасно. Значит, будет зажаренная. Как ее отрывать? Она без масла. Вот это вот проблема. Ладно, оторвем как-нибудь. Что-нибудь-то получится. У меня есть ложка. У меня есть вилка. Так что справимся. В общем, покажу уже готовую. Ну что, ребятки, вот мой ужин. Чечевичка и рыбка поджаренная. Чечевичка вареная. И я зверски голодная. Ну что, ребятки, я уже расположила латочки. Это я врезалась в мешочек со всякими этими. Сзади меня спальничек. Вот. О, пятно от фонарика. В общем, я ложусь спатюшки. Надеюсь, что ночь пройдет тихо, спокойно. Вот, в принципе, так же, как и сейчас. Что с костром? Я решила сделать следующее. Я насушила целую кучу палочек. Сейчас я положила в костер достаточно большие бревнышки сухие. Ну, такие относительно сухие. И они сейчас горят там. Соответственно, потихонечку тлеют. Вот. Если я проснусь ночью, то я, может быть, что-то подложу туда. Если я не проснусь ночью, я ничего подкладывать не буду. И буду с утра пытаться как-то разжечь этот костер. Если ночью дождя не будет, мне очень повезет. В плане того, что там останутся угли достаточно горячие, потому что проснусь я рано, это я точно знаю. Если будет дождик, то везение мое будет не таким большим. Мне придется мучиться вот из тех веточек, которые есть, пытаться как-то все это разжечь. Но будем надеяться, что дождя не будет, мои угли сохранятся, и вообще мои идеи с типа надьей из бревен прокатят. Я ее, к сожалению, не засняла, ибо уже прям совсем темно, там снимать неудобно. Сейчас-то не совсем удобно снимать этот с фонариком, который полоски отсвечивает. В общем, всем спокойной ночи, точнее мне спокойной ночи и до завтра.